день, уважаемые покупатели! В сегодняшнем видеообзоре мы рассмотрим электроочаг Danvil Chrome. Электроочаг производства Dimplex. Электроочаг представлен в нашем выставочном зале. Так, что по электроочагу? Он отлично подойдет для оформления современных интерьеров, так как он не выпирает, он небольшой, он компактный. Вот. Этому способствует блеск хромированного металла, из которого изготовлен корпус изделия. Дизайн же его продуман таким образом, чтобы он смог украсить помещение, выполненное и в классическом стиле, и в стиле хай-тек. Расположение кнопок данного электроочага. Смотрите, где находится. Поднимаем крышку. Здесь мы прибавляем, убавляем температурный режим. Здесь прибавляем, убавляем подачу пара. Это все в ручном режиме. Также и есть у данной модели пульт дистанционного управления, где мы включаем-выключаем, включаем-выключаем обогрев, пламя и включаем-выключаем сам очаг. Все закрывается, все спрятано, ничего не торчит. Данная модель относится к серии Optimist. То есть в нем реализована технология, позволяющая имитировать настоящий огонь. Эта технология уникальна, а при работе очага визуально вы не найдете никаких отличий. То есть он очень реалистично горит. Также реалистично он выглядит. Дрова здесь продуманы и сложены так, что мы видим сверху только языки пламени. То есть откуда это все идет и как это все упаковано, все спрятано технично за дровами. Спереди у нас идет кованая решетка, такая как зольник у настоящего камина. На ощупь металл. Все очень качественно сделано. Данный электрокамин вы можете приобрести у нас на сайте, сделать заказ, либо прийти в наш магазин, сделать заказ. Сайт наш называется grand-kamin.ru. Обращайтесь, менеджеры проконсультируют, подскажут вам. У нас огромный выбор электроочагов 3D, 2D и всей другой каминной тематики. Обращайтесь, пожалуйста, будем рады вас видеть в лице наших клиентов. До свидания.